сразу подойти. Да, да, да. Пойдем, говори, вон туда отойдем. Чего? Я помню, что совсем Чё ты его бьешь, блядь? Ладно, все, успокойтесь. Это смешно. Тихо. Парни. Отвези его просто туда вот, а то лужа. Обронил ты вообще, чувак. Ты, блядь, ебанутый, что ли, я не пойму. Гандон ебаный, щекок драный, блядь. Соси давай.